до самого моря. Там под землей все военная часть. 300 гектаров. И даже если очень близко до лодки, на корабле подойти к мысу, вы нигде не увидите ни бойниц, никаких проявлений цивилизации, потому что бойницы декорированы дергом. Это официально называется форт Тотлебина, по фамилии военного инженера Тотлебина, который предложил такое строительство. Или еще называется крепость Керчь, но в народе невидимая крепость. И она всегда была действующей. Как ее открыли в 1857 году, до сегодняшнего дня там всегда базируется военная часть. Но несмотря на то, что это действующая пограничная военная часть, экскурсии тоже проводятся. Конечно, не 300 гектаров.